السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Всевышний Аллах сказал, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во всех аспектах является для нас прекрасным примером. В предыдущих проповедях в этом же контексте говорилось о его божественной любви. При упоминании божественной любви также упоминались примеры его уровня поклонения. Я думал, что после темы божественной любви следующей темой будет его поклонение, но когда началось упоминание божественной любви, в него вошло множество событий, связанных с поклонением. Несмотря на желание, я не смог отделить эти две темы друг от друга, потому что они неразделимы и взаимосвязаны. Поклонение невозможно без божественной любви, а божественная любовь невозможна без поклонения. Если нет любви к Всевышнему Аллаху, то подлинного поклонения быть не может. В любом случае, то, что я сегодня продолжу излагать в этом контексте, хотя я беру это с точки зрения поклонения, но его вершина, как я уже упоминал в предыдущей проповеди, достигается только на уровне любви к Всевышнему Аллаху. Всевышний Аллах описал этот уровень любви посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в Священном Коране так, как я уже разъяснил об этом в своих предыдущих проповедях, ссылаясь на следующий аят. Всевышний Аллах изрекает: «Скажи, воистину, молитва моя и жертвы мои, и жизнь моя, и смерть моя для Аллаха, владыки миров». Как я сказал, разъяснение этого аята уже было в предыдущих проповедях, поэтому нет необходимости повторять его вновь. Затем Всевышний Аллах повелел ему объявить следующее. «Скажи, если любите вы Аллаха, то следуйте за мной. Аллах полюбит вас». И этим Он также наставил нас к достижению этих стандартов. Всевышний Аллах повелел посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, объявить людям, что если они последуют за Ним, Всевышний Аллах возлюбит их, и они смогут обрести любовь Всевышнего Аллаха. Таким образом, повелев Ему сделать это объявление, Всевышний Аллах наставил и нас к тому, чтобы мы искренне стремились достичь таких стандартов. В Священном Коране Всевышний Аллах посредством посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, дал нам бесчисленные повеления относительно поклонения. В одном месте Всевышний Аллах изрекает: «И не сотворил я джиннов и людей, иначе как для того, чтобы они поклонялись мне». Таким образом, Всевышний Аллах ясно разъяснил: «Если вы желаете следовать за мной, то знайте, что подобно тому, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, понял цель сотворения человека, вы тоже должны осознать это и стремиться исполнить эту обязанность. Только тогда вы достигнете цели своего сотворения, и только тогда сможете обрести любовь Всевышнего Аллаха».
Затем, обращая внимание на поклонение, Всевышний Аллах в другом месте изрекает: «О люди, поклоняйтесь владыке вашему, который создал вас и тех, которые были до вас, чтобы были вы богобоязненные». Таким образом, для обретения близости к Всевышнему Аллаху и для достижения богобоязненности необходимо поклоняться Всевышнему Аллаху и повышать уровень поклонения. Далее Всевышний Аллах изрекает: «О вы, те, которые уверовали, склоняйтесь и простирайтесь ниц, и поклоняйтесь владыке вашему, и творите добро, чтобы преуспели вы». Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, передал нам эти повеления, он сам довел их до совершенства своим примером и затем обратил наше внимание на то, что истинное повиновение и исследования будут полными только тогда, когда мы будем стремиться приводить себя к такому уровню. Те мольбы, которые он, мир ему и благословение Аллаха, возносил за свою умму, защитят нас и принесут нам пользу только в том случае, если мы всегда будем держать перед глазами его прекрасный пример и его повеления и будем прилагать усилия к их исполнению. Однако лишь показного поведения и слов недостаточно для обретения блага. Словом, те примеры, которые он, мир ему и благословение Аллаха, установил, многие из них я уже приводил, а теперь приведу некоторые другие. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не пропускал ни одного момента для поклонения Всевышнему Аллаху, даже во сне его поклонение продолжалось, как он, мир ему и благословение Аллаха, сам сказал: «Мои глаза спят, но мое сердце никогда не бывает беспечным в поминании Всевышнего Аллаха и в поклонении Ему». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, наставлял и своих последователей в том, чтобы их уровень был таким. Всевышний Аллах всегда должен быть перед их глазами. О том, с какой тщательностью посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проводил самоанализ в вопросе поклонения, сообщается в одном хадисе от Хазрат Айши, да будет доволен ею Аллах. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершал намаз в накидке, на которой были узоры. Он бросил взгляд на эти узоры, а когда закончил намаз, сказал: «Отнесите эту мою накидку Абу Джахму и принесите мне его простую накидку без узоров, потому что она только что отвлекала меня от моего намаза». То есть даже легкий взгляд на накидку стал для него невыносимым. Как же я могу смотреть на эту накидку, в то время, когда мой взгляд должен быть обращен только к Всевышнему Аллаху? Хазрат Айша сообщает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Я смотрел на эти узоры, совершая намаз, и испугался, что это может стать для меня искушением». В толковании этого хадиса Саид Зайнуль Абидин Валиуллах Шах Сахиб писал: «Смысл этого раздела в том, что одежда должна быть простой, без блеска и сияния, которые отвлекают внимание. С духовным развитием человека естественно тянет к простоте, и сегодня мы видим, что люди со здоровым вкусом предпочитают в выборе одежды простые цвета. Однако некоторые в наше время постоянно смотрят на свою одежду, поправляют ее складки и утюжку. В намазе же все внимание должно быть направлено только на поклонение, а не на одежду». Далее он пишет: «В намазе необходимо полное погружение, полная концентрация внимания. Намаз может быть истинным только тогда, когда человек полностью погружается в него и будто тонет в нем. Поэтому исламские обряды отвергают присутствие в окружении молящегося любых вещей, которые могут притянуть к себе его внимание. Из этого становится ясным, с каким совершенным вниманием посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стремился поклоняться Всевышнему Аллаху, чтобы даже легкий взгляд не падал на то, что отвлекает его от Всевышнего Аллаха.
В различных хадисах упоминается, что перед молящимися не должно быть изображений, одежда с рисунками не должна быть перед ним, не должно быть занавесей или покрывал с изображениями, потому что все эти вещи могут стать причиной отвлечения от намаза. Поэтому от них предостерегали. Во время намаза перед молящимся не должно быть таких занавесей или изображений, поворачиваясь к которым человек отвлекается. Такие вещи не должны быть обращены в сторону киблы. Таким же образом упоминается еще один пример посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, самого высочайшего уровня. Джафар ибн Мухаммад передает от своего отца, что у Хазрат Айши, да будет доволен ею Аллах, спросили, какой была постель посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, в вашем доме? Она ответила, из кожи, набитая волокнами финиковой пальмы. У Хазрат Хафсы, да будет доволен ею Аллах, спросили, какой была постель посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, в вашем доме? Она ответила, из шерсти, то есть из мягкой шерсти животного. Я складывала ее в 2 слоя, и она становилась немного мягче, и посланник Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, спал на ней. Однажды ночью я подумала, почему бы не сложить ее в 4 слоя, чтобы она стала еще мягче и удобнее, и это принесло бы ему больше комфорта. И мы сложили ее в 4 слоя. Когда наступило утро, посланник Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, сказал, «Что ты постелила мне ночью?» Хазрат Хафса, да будет доволен ею Аллах, ответила, «Это была ваша постель, мы только сложили ее в 4 слоя, чтобы она стала для вас более удобной». На что посланник Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, ответил, «Оставь ее как прежде, потому что эта чрезмерная мягкость мешала мне совершать ночную молитву». Хотя мягкость постели не могла стать препятствием для его поклонения, ему все равно было невыносимо даже малейшее ощущение. Постель мягкая, можно немножко полежать и не вставать для поклонения Всевышнему Аллаху. В этом и заключается высочайший уровень посланника Аллаха. Состояние поклонения посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, мать верующих, Хазрат Сауда, да будет доволен ею Аллах, описала следующим образом. «Однажды я совершила намаз за спиной посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Он совершал руку, поясной поклон, так долго, что я схватилась за свой нос. Мне показалось, что из носа вот-вот потечет кровь от такого долгого стояния в поясном поклоне. Это возможно только тогда, когда существует такая любовь, что человек не желает покидать порог своего возлюбленного. В каком бы положении он ни оказался, в каком бы состоянии ни был, он полностью погружается в него». Еще один хадис об уровне его поклонения от своего отца передает Муттариф. «Я видел, как посланник Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, совершал намаз и плакал так сильно, что из его груди доносился звук, подобный звуку жернов в мельнице, когда они мелят зерно». В другом месте приводится сравнение с кипящим котлом. Еще один хадис от Муаза ибн Джабаля, да будет доволен им Аллах. «Я сидел позади пророка, мир ему и благословения Аллаха, на верховом животном, между нами была задняя часть седла. Посланник Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, сказал, «О Муаз ибн Джабаль!» Я ответил, «Лабейк, о посланник Аллаха, это моя честь!» Мы проехали немного, и посланник Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, снова сказал, «О Муаз ибн Джабаль!» Я ответил, «Лабейк, о посланник Аллаха, это моя честь!» Мы проехали еще немного, и посланник Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, сказал, «О Муаз ибн Джабаль!» Я ответил, «Лабейк, о посланник Аллаха, это моя честь!» Тогда он спросил, «Знаешь ли ты, какое право имеет Аллах на своих рабов?» Я сказал, «Аллах и его посланник знают лучшее». Он, мир ему и благословение Аллаха, сказал, «Право Аллаха на своих рабов состоит в том, чтобы они поклонялись Ему и не предавали Ему сотоварищей». Затем мы проехали еще немного, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, «О Муаз ибн Джабаль!» Я ответил, «Лабейк, о посланник Аллаха, это моя честь». Он спросил, «Знаешь ли ты, какое право имеют рабы на Аллаха, если они исполняют Его право?» Я сказал, «Аллах и Его посланник знают лучшее». Он ответил, «Право рабов на Аллаха в том, чтобы Он не подвергал их мучениям». Таким образом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не только установил эти высочайшие стандарты своим примером, но и направлял нас достигать их, говоря,
Если вы будете поступать так же, то обретете любовь Всевышнего Аллаха и будете спасены от Его наказания. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, в одном месте, восхваляя посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был назначен для распространения священного Корана, и точно так же он был назначен для установления сунны. Поэтому, подобно тому, как священный Коран является абсолютно достоверным и несомненным, также и его непрерывная сунна, передаваемая через практику, является несомненной». То есть такая сунна, которая дошла до нас через цепочку передатчиков, подтверждена деяниями посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и передается непрерывно. Обе эти задачи, распространение священного Корана и установление сунны, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выполнил сам и считал их своим долгом. Когда было ниспослано повеление о молитве, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разъяснил слова Всевышнего Аллаха своим действием и показал на практике: столько-то ракатов в молитве фаджр, столько-то в магриб и столько-то в остальных молитвах. Точно так же посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершил хадж и показал это на практике. Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, самолично обязал тысячи сподвижников к этому действию и с великой силой установил цепь преемственности. Он сам показал и затем утвердил их на этом. Таким образом, практический пример, который до сих пор наблюдается и практикуется в умме в форме преемственности и называется сунной. Однако хадисы не были записаны в присутствии посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и он не принимал никаких мер для их сбора. Таким образом, Хазрат обетованный Мессия, мир ему, проводил сравнение между сунной и хадисом, указывая на разницу. Он, мир ему, сказал, что сунна стоит выше, а хадис пришел позже, и те хадисы, которые не противоречат священному Корану и сунне посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, являются достоверными. Поэтому, восхваляя посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, за уровень его поклонения, он, мир ему, также отметил, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, все это показал на практике, наставляя своих последователей исполнять, и они исполняли это. Вот эта сунна, которая дошла до нас и сегодня. Пример из подвижников, да будет доволен ими Аллах, которые дошли до нас, это результат воспитания посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он, мир ему и благословение Аллаха, так воспитал своих сподвижников, что уровень их поклонения становился все выше и выше, а уровень любви к Всевышнему Аллаху также повышался. Это и есть тот прекрасный пример, который установил посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и который приняли его сподвижники. То же самое сейчас требуется от нас. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, очень сильно наставлял совершать тагаджуд, ночную молитву. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, в толковании об этом в одном месте написал: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, так заботился об этих дополнительных молитвах, что, несмотря на то, что они добровольные, ночью он ходил по улицам города и проверял, кто из сподвижников совершает их. То есть он бродил по дорогам и улицам, узнавал, откуда доносится звук молитвы во время тагаджуда, кто встал и молится, а кто нет. Таким образом, он проводил проверку, кто совершает тагаджуд, а кто нет. Сегодня, если спросить кого-то о молитвах или сказать, нужно совершать молитвы в мечети, сколько молитв ты совершаешь в мечети, то люди сразу начинают возражать: это наше личное дело. Кто ты такой, чтобы спрашивать нас? Зачем вообще не вмешиваться? Это дело между нами и Всевышним Аллахом. Но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, лично проверял даже совершение людьми молитвы тагаджуд. Однажды в его собрании упомянули Абдуллаха ибн Умара, да будет доволен им Аллах. Он очень хороший человек, у него такие-то и такие-то достоинства. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: да, человек, он действительно хороший, но было бы лучше, если бы он совершал молитву тагаджуд, поскольку он был молод и проявлял некоторую лень в молитве тагаджуд. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, таким образом обратил на это его внимание. Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: да помилует Аллах того мужчину, который встанет ночью, совершит молитву и разбудит свою жену, а если она откажется просыпаться, то слегка брызнет ей в лицо водой. И да помилует Аллах ту женщину, которая встанет ночью, совершит молитву и разбудит своего мужа, а если он откажется, то слегка брызнет ему в лицо водой.
Посмотрите, с одной стороны, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, строго повелел уважать друг друга, а с другой стороны, для пробуждения к тахаджуду, он, мир ему и благословение Аллаха, счел дозволенным даже брызгание водой в лицо. Таким образом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, считал молитву тахаджуд настолько важной. Затем Священный Коран говорит, что ночное бдение выпрямляет душу. Именно поэтому посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, наставлял сподвижников: даже если вы совершите молитву тахаджуд всего в 2 раката, обязательно совершайте его. Кроме того, из хадисов доказано, что в последнюю треть ночи Всевышний Аллах приближается и особенно принимает мольбы. Поэтому совершение молитвы тахаджуд крайне важно и приносит огромную пользу. Нет сомнения в том, что спасение достигается только по милости Всевышнего Аллаха, и никто не может утверждать на основании своих деяний, что войдет в рай, потому что самым великим из совершающих деяний и самым покорным Всевышнему Аллаху является посланник Аллаха Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха. Даже он, мир ему и благословение Аллаха, не полагался на свои деяния. Как сообщается в хадисе, и я уже упоминал об этом в своей предыдущей проповеди, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал Хазрат Айше, да будет доволен ею Аллах, и другим сподвижникам, которые спросили: «Вы же благодаря своим деяниям войдете в рай?» Он, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Нет, Айша, и я войду в рай только по милости Всевышнего Аллаха». Одним словом, если такой человек, как посланник Аллаха Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, каждый вздох, каждое движение, хождение, сон и бодрствование которого засчитывалось как поклонение, каждый его шаг и покой был поклонением, даже хождение по нужде и приближение к женам считалось поклонением, если такой великий поклоняющийся сказал: «Я войду в рай не благодаря своим деяниям, а только по милости Всевышнего Аллаха», то кто же другой может сказать: «Я войду в рай благодаря своим деяниям»? Не думайте, что каждый поступок посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, просто так стал поклонением. Это произошло потому, что Всевышний Аллах объявил о нем. Каждое его состояние – поклонение. Невежда может спросить: как каждое движение посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стало поклонением? Но нам следует помнить, что это абсолютно верно. Каждый поступок посланника Аллаха, Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, был поклонением. Однако, кроме него, каждый поступок кого-либо не может стать поклонением. Поскольку только он, мир ему и благословение Аллаха, является прекрасным примером, поэтому каждый его поступок был только ради довольства Всевышнего Аллаха, а все, что совершается ради довольства Всевышнего Аллаха, превращается в поклонение. У других людей не каждый поступок становится поклонением. Всевышний Аллах о нем изрек: «Для вас в посланнике Аллаха прекрасный пример». Разве это не означает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, своими делами показывал, какой поступок дозволен, а какой запрещен, какой похвален, а какой нежелателен, какой халяль, а какой харам? Таким образом, каждый поступок посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, это разъяснение дозволенного и запрещенного. Например, его совершение намаза было не только исполнением повеления Всевышнего Аллаха, но и объявлением: столько-то фарз ракатов, столько-то суннатов, столько-то дополнительных молитв, и эти дополнительные молитвы, помимо обязательных молитв, необходимы для приближения к Всевышнему Аллаху. Его прием пищи тоже был объявлением: то, что он ел, халяль, а то, что он не ел, не годится в пищу. Поскольку каждый поступок посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был примером для людей, то все, что он дозволял и использовал, было поклонением, все, от чего он удерживал и не использовал, тоже входило в поклонение. Словом, каждый его поступок был поклонением, потому что совершался согласно повелениям Всевышнего Аллаха. Например, один человек спросил о времени намаза аср. Очевидно, что совершение намаза в начале времени желательно, но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, нарочно задержался до тех пор, пока осталось очень мало времени до захода солнца. Эта его задержка в намазе тоже была поклонением. Почему? Потому что он преподал следующий урок. Если по какой-то причине человек не смог совершить намаз в начале времени и совершил его в конце времени, его намаз все равно будет засчитан. Таким образом, в фарз молитвах было объявление, в аджибах объявление, в дополнительных молитвах и суннатах объявление о том,
что все это поклонение Всевышнему Аллаху, и даже в таком состоянии он, мир ему и благословение Аллаха, говорил: «Я войду в рай только по милости Аллаха». То есть Всевышний Аллах объявил ему: «Каждый твой поступок – поклонение». Но даже тогда он, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Я войду в рай только по милости Аллаха». Тогда как же мы, чьи деяния очень малы, можем говорить: мы войдем в рай благодаря своим деяниям? Из этого становится ясно, насколько необходима милость Всевышнего Аллаха. Милость Всевышнего Аллаха – крайне важная вещь. Но милость Всевышнего Аллаха не приходит просто от слов. Для ее обретения тоже требуется нечто. Простое заявление о вере ничего не даст. А что это за вещь? Это действие, согласно сунне посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и стремление к этому в практике. Стремление повышать уровень своего поклонения. Стремление обрести любовь Всевышнего Аллаха. Только тогда совершается поклонение. Как я уже сказал в начале, поклонение невозможно без божественной любви, а божественная любовь невозможна без поклонения. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, в одном месте своего тафсира описал качество мольбы посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Я приведу здесь часть его слов своими словами. Многие люди возносят мольбу, но их глаза, сердце, разум и грудь не подтверждают эту мольбу. Они произносят слова мольбы, но глаза их смотрят куда-то в сторону, сердце находится где-то в другом месте, разум блуждает, а в груди нет той любви, которая должна быть. Нет той любви к Всевышнему Аллаху, которая необходима. И какой же результат? Поскольку все эти вещи не идут вместе с мольбой, не подтверждают ее, то такая мольба остается лишь внешней. Глаза их не увлажняются слезами, сердце не тает, а ведь во время мольбы глаза должны быть влажными от слез, сердце должно таять, разум должен полностью сосредоточиться и обратиться к Всевышнему Аллаху. Когда грудь не кипит от волнения, то в результате такая мольба становится напрасной, подобно тому, как развеивается пыль. Кто может быть свободнее и независимее посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха? Однако о нем передается, что когда он возносил мольбу, иногда из его груди доносился звук, подобно кипению котла, и он плакал так сильно, что его благословенная борода становилась мокрой от слез. Но многие люди по своей привычке проявляют высокомерие даже перед Всевышним Аллахом и не любят плакать во время вознесения мольбы. Очень важно, чтобы в намазах возникали смирение и умиление. Для этого человеку нужно прилагать усилия. Хазрат обетованный Мессия мир ему дал для этого одно средство. Сделай свое лицо таким, как будто ты плачешь, и от этого внешнего состояния сердце тоже подвергнется воздействию, и слезы потекут сами собой. Таким образом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, указывая нам на уровень своих поклонений, говорил: «Я благодарен Всевышнему Аллаху. Милость Всевышнего Аллаха спасет меня, и чтобы обрести эту милость, я совершаю поклонение и выражаю благодарность за Его милости. Ведь Всевышний Аллах самодостаточный. Если я не буду благодарить, то кто знает, как Он поступит со мной?» Итак, если даже такой человек, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, праведнее из всех праведников, не считает себя не нуждающимся в деяниях, то как другие люди могут говорить: «Мы стали независимы от дел, нам не нужны деяния. Аллах просто простит». Это слова неверных, а не верующих. Поминание Всевышнего Аллаха также является сунной посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он постоянно поминал Всевышнего Аллаха. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, в одной из своих проповедей, вспоминая об этом, сказал: «Среди поминаний есть один, который совершается перед сном». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, перед сном читал аят Аль-Курси, 3 куль, то есть суру Аль-Ихлас, суру Аль-Фаляк и суру Ан-Нас. Эти 3 последние суры Корана по 3 раза, затем дул на ладони и проводил ими по всему телу. Он начинал с головы и проводил руками до тех мест, куда мог дотянуться. Это сунна посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. То, что он считал религиозным делом и регулярно совершал, называется сунной. Поскольку он всегда совершал это поминание перед сном, чтение аята Аль-Курси и 3 куль, то каждый мусульманин должен придерживаться этой сунны и сделать ее неотъемлемой частью своей жизни. Поминание не следует оставлять с мыслью: это не так обязательно, без него не попадешь в ад. И не следует думать, что только этого поминания достаточно, чтобы войти в рай.
и другие деяния не нужны. Фарзы все равно нужно исполнять полностью. Некоторые люди пишут мне письма и спрашивают: «Подскажите короткую мольбу или зикр, который мы могли бы повторять постоянно, чтобы в нас появились добродетели, грехи простились, дела устроились, и мы обрели близость к Всевышнему Аллаху». Однако первым делом это поклонение, то есть обязательные намазы. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, после фарзов совершал и дополнительные молитвы. Поэтому сначала нужно достичь того уровня присутствия перед Всевышним Аллахом в обязательных намазах, затем идут дополнительные молитвы, а потом поминание Всевышнего Аллаха. Поминание побуждает человека к дополнительным добродетелям, но вместе с ним необходимо исполнять и другие моральные качества и деяния. Нужно обладать высокими моральными качествами, чтобы обрести близость к Всевышнему Аллаху, решить свои проблемы и добиться принятия молитв. Необходимо выполнять каждое повеление Всевышнего Аллаха именно так, как показал нам посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Нужно стремиться к этому и полностью следовать его сунне. В любом случае, о поминании не должно быть такой мысли: «Если оставить его, то попадем в ад». И не должно быть такой мысли: «Только поминание приведет нас в рай или решит все наши проблемы». Деяния все равно необходимы, и фарзы необходимы. Если даже посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, нуждался в этих поминаниях для своего духовного роста, то как мы можем говорить: «Нам такие поминания не нужны»? Это была сунна посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он всегда перед сном читал аят Аль-Курси и 3 куль по 3 раза. Как я уже говорил, затем дул на ладони и проводил ими по своему телу. Хазрат Абитаван, реформатор, да будет доволен им Аллах, в некоторых местах с большой подробностью обращал внимание и на другие вопросы. В одном месте он написал: «Те люди, которые являются лидерами в религии, очень заботятся о том, чтобы их поклонение и поминания были больше, чем у других. Некоторые из них, те, кто называют себя улемами, руководителями религиозных организаций или лидерами в религии, считают, что их поклонения должны превосходить поклонение остальных, и для этого они специально прибегают к показному поведению, чтобы люди считали их праведными. Даже крупные лидеры и политики теперь начали делать то же самое. В руках у них четки, они имамы мечетей, должностные лица организаций, и они считают себя образцом для мира и стараются внушить людям: «Мы ваш образец». Они думают, что поскольку они образец, то должны прибегать к искусственности и внешне демонстрировать это. Такая практика встречается среди мусульман и среди немусульманских лидеров. В традициях некоторых племен тоже можно найти подобные вещи. В любом случае, если это мусульмане, то их способ проявлять внешнее и показывать свое состояние таковы. Когда они совершают малое омовение, то делают это с особым тщанием, долго моют части своего тела и даже говорят, что капли воды, падающие во время омовения, не должны попадать на тело, потому что от этого якобы возникает нечистота. Они совершают очень длинные, поясные и земные поклоны, чтобы своей внешностью показать состояние смирения и рыдания, только для того, чтобы продемонстрировать это другим. Если они делают это ради обретения любви Всевышнего Аллаха, тогда другое дело. Но если они делают это, чтобы показать миру, перед людьми они громко читают молитвы, в руках четки, внешне совершают зикр, но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, несмотря на то, что он был самым богобоязненным и самым трепетным пред Всевышним Аллахом из всех людей, и никто не мог достичь его уровня страха пред Всевышним Аллахом, тем не менее был в этих вещах очень скромным. Его жизнь была полностью свободна от этих искусственных церемониальных усложнений. От Хазрата Абу Катады, да будет доволен им Аллах, сообщается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Иногда я стою в намазе и намереваюсь удлинить его, но слышу плач ребенка, и тогда сокращаю намаз из опасения, что причиняю трудность матери этого ребенка». С какой скромностью посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Мы, услышав голос ребенка, спешим в намазе». Современные суфии, возможно, посчитали бы такое высказывание унижением для себя. Они гордятся тем, что заявляют: «Мы так погружены в намазе, что ничего не слышим, даже если рядом бьют в барабаны, мы ничего не замечаем». Но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был свободен от таких искусственных церемоний. Всевышний Аллах одарил его величием, а не люди сделали его почитаемым.
Он ничего не хотел от людей. Он хотел величия от Всевышнего Аллаха, поэтому он был свободен от таких вещей. Такое мышление могут иметь только те, кто считает, что честь даруется людьми. Показуха бывает только у тех, кто думает, что честь исходит от людей. Те, кто считает, что честью одаривает только Всевышний Аллах, никогда не смогут иметь такого мышления, которое установил посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, своей сунной и показал своим действиям. Они должны вести себя поскромнее. Хазрат Анас, да будет доволен им Аллах, сообщает, однажды его спросили, совершал ли посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, намаз в обуви. С одной стороны, поклонение достижения высоких степеней, а с другой, там, где нужно облегчение, там есть облегчение, как я говорил о времени намаза аср. Но в большинстве случаев истина заключается в том, чтобы держать перед глазами, совершать поклонение Всевышнему Аллаху и стремиться к Его довольству. В любом случае его спросили, и он ответил, да, он совершал намаз в обуви. Из этого события видно, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, избегал искусственных сложностей. Мусульмане, которые не знакомы с верой и исламом, не знают его учения. Если увидят кого-то совершающим намаз в обуви, поднимут шум и не успокоятся, пока человек не выполнит все условия согласно их мнению. Но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, наш прекрасный пример. Его метод был в том, чтобы смотреть на обстоятельства, а не быть связанным с искусственными усложнениями. Даже сегодня положение такое же. Один наш мусульманин Ахмади написал мне, кто-то сказал ему, «Ты читаешь калиму или что-то в этом роде?» Этот мусульманин Ахмади ответил ему, «Ты даже намаз не совершаешь, не знаешь намаза, не умеешь читать Коран. Что ты понимаешь, какое у тебя отношение к этому?» Он ответил, «Читаю или не читаю, но поскольку ты Ахмади, Мирзаи, Кадиани, значит, тебе не нужно совершать намаз, и ты не должен его знать». Таково сегодняшнее положение людей-противников, сами не совершают благих деяний. В любом случае, для поклонения Всевышнему Аллаху необходима чистота и святость, это доказано Кораном и хадисами. Поэтому, если обувь чистая и человек не ходил в ней по местам, где есть опасность нечистоты, то в случае необходимости совершать в ней намаз не является запретным. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сделав так, оказал огромную милость умме Мухаммада, избавив ее на будущее от усложнений и показухи. Тем людям, которые сегодня спорят об этих вещах и увлечены искусственными усложнениями, следует извлекать пользу из этого прекрасного образца. От любого поступка, который не уменьшает величие Всевышнего Аллаха и богобоязненности, величие человека не уменьшается. Затем икамат ас-саля, выстаивание молитвы и ее совершение. Это чрезвычайно важная вещь. В нее входит лично совершать намаз, побуждать других к намазу, совершать его с искренностью и энтузиазмом, в состоянии омовения, спокойно и размеренно, коллективно и с полным соблюдением всех условий. В хадисах говорится, что намаз – это средство встречи между Всевышним Аллахом и Его рабом. То есть через него тот божественный цвет, который Всевышний Аллах желает создать посредством пророка на верующих, ложится на них, и они окрашиваются в цвет Всевышнего Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проявлял такое огромное внимание к коллективному намазу, что однажды к нему пришел слепой сподвижник и сказал: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, мой дом находится очень далеко от мечети, и мне крайне трудно добираться до нее. Поэтому, если вы разрешите, я буду совершать намаз у себя дома, особенно в дождливые дни». В Медине дома были глиняными, во время дождей улицы заливало водой, и людям приходилось идти вдоль стен. Чтобы защитить стены от дождя, было принято класть вдоль них камни, чтобы вода не разрушала глиняные стены. Слепой сподвижник сказал: «Из-за воды я не могу идти посередине дороги, а если иду по краю, то я не вижу, и там камни впиваются в ноги, из-за чего есть опасность пораниться или упасть. Можно ли мне совершать намаз дома?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Хорошо, совершай дома, в этом нет ничего запретного, если тебе так трудно». Когда тот ушел, через некоторое время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал сподвижникам: «Позовите его обратно». Когда он вернулся, пророк спросил:
доходит ли до твоего дома звук азана? Тот ответил: да, о посланник Аллаха, звук азана доходит. Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: если до твоего дома доходят звуки азана, то ты должен приходить в мечеть, даже если будешь спотыкаться или поранишься. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал: я вновь повторяю, в таком сердце вырастут и зацветут деревья любви к Всевышнему Аллаху, и на них появятся сладостные и чистые плоды, о которых сказано: плоды его вечны. Помните, что это именно то место, где заканчивается сулук, духовный путь суфиев. Когда идущий достигает этого уровня, он видит только сияние Всевышнего Аллаха и ничего, кроме него. Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал: состояние полного подчинения, то есть правильное состояние поклонения, это и есть истинное поклонение. То состояние, в котором Всевышний Аллах всегда помнится, и во время поклонения перед глазами предстает только Всевышний Аллах, вот это и есть истинное поклонение. Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, разъясняя этот аят, сказал: «Воистину, я для вас предостерегающий и благовествующий от Него». Поскольку полное совершенное поклонение чисто и исключительно только ради Всевышнего Аллаха, это величайшее дело. Человек не может достичь этого без прекрасного примера и без полного влияния святой силы. Именно поэтому посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Я пришел к вам как предостерегающий и благовествующий от Бога. Если вы будете мне повиноваться и примете меня, то вас ждут великие и благие вести, потому что я Башир, благовествующий. А если отвергнете, помните, я пришел в качестве Назир, предостерегающий, и тогда вам придется столкнуться с великими наказаниями и страданиями». Вот та вещь, на которую нам следует обратить пристальное внимание. Когда мы приняли посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, как прекрасный образец и поверили в него, то приняли его как Башира, благовествующего. И эти благословения мы сможем обрести только тогда, когда будем должным образом исполнять право поклонения и будем стремиться достичь того уровня, чтобы следовать за его прекрасным примером. Помните, для таких усилий требуется жертва, требуется джихад. Некоторые говорят: мы стараемся совершать пятикратный намаз, но если спросить их по-настоящему, это окажется обман страсти души. Если усилие истинное, то возникает постоянная забота и тревога. Поэтому каждому из нас нужно провести самоанализ, настоящие ли наши усилия или нет. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал: каким было поклонение посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха? Он уходил в пещеру Хира, где была опасность появления диких животных, змей и леопардов. Об этом уже упоминалось ранее. Там он возносил мольбы. Объясняя это, он, мир ему, сказал, что существует правило: когда притяжение одной стороны становится очень сильным, страх перед другой стороной уходит из сердца. Когда притяжение любви к Всевышнему Аллаху и внимание к Его поклонению усиливается, то страх перед мирскими вещами исчезает. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, привел пример. Некоторые женщины, очень пугливые по натуре, в темные ночи, когда ребенок болен, идут в такие места, куда днем им даже страшно выходить. Когда страх перед Всевышним Аллахом и любовь к Нему берут верх, все остальные страхи и привязанности исчезают. Для такой мольбы также необходима уединенность. Только в полном отрешении проявляется этот свет. И каждая настоящая связь требует скрытности, то есть тайного отношения. Только тогда этот свет и проявляется. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал: поклонение должно быть только ради Всевышнего Аллаха, а не для показухи. В подчинении, поклонении и служении, если проявлять терпение, Всевышний Аллах никогда не даст пропасть. В исламе были тысячи людей, которых узнавали только по их свету. Им, подобно обманщикам, не нужны были шафрановые одежды, длинные халаты или особая одежда, отличающая их. И праведники Аллаха никогда не носили таких одеяний, чтобы, надев халат, думать: «Я великий факир, великий суфий или великий праведник». У посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не было особой одежды, по которой его можно было бы отличить среди людей. Однажды человек принял Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, за пророка, пожал ему руку и начал проявлять уважение. В конце концов, Хазрат Абу Бакр встал, начал обмахивать пророка веером и своим действием, а не словами, показал: «Вот посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, а я его слуга».
Когда человек становится рабом Всевышнего Аллаха, зачем ему надевать цветные одежды, создавать особый вид, вешать на шею четки или другие украшения и держать в своих руках длинные четки? Такие люди – псы этого мира. Они принадлежат этому миру, а не Всевышнему Аллаху. У ищущих Всевышнего Аллаха нет такого ума, чтобы уделять особое внимание одежде и униформе. Они желают оставаться скрытыми от глаз творений. Иногда Всевышний Аллах по своей мудрости выводит кого-то наружу, чтобы проявить доказательство своей божественности. Посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, никогда не хотелось, чтобы люди называли его пророком и повиновались ему. Именно поэтому он уходил в пещеру, теснее которой была только могила, и там совершал поклонение. У него не было никакого намерения выходить оттуда. В конце концов, Всевышний Аллах по своей мудрости самолично вывел его наружу и посредством него проявил свой свет на весь мир. Пусть Всевышний Аллах дарует нам способность получать пользу от этого света. Пусть Всевышний Аллах одарит нас силой должным образом поклоняться Ему. Силу следовать прекрасному примеру посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и возможность в истинном смысле стремиться следовать за Ним. Аминь. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر